Скучаю без тебя, опять скучаю. Листаю строки прежних дневников. Тебя по новой в чем-то открываю. Среди плывущих в небе облаков. Среди вершин сияющих Кавказа и родников Московской полосы я сочинял короткие рассказы, где героиней выступала ты. Я по тебе скучаю безнадежно. Пишу портреты строчками стихов. Я опасаюсь, что неосторожно я на палитру выплесну любовь. Боюсь смешать оставшиеся краски лазури неба, глубины морей и утонуть в сюжете нашей сказки и не дождаться белых кораблей и не дождаться плавных дирижаблей, как молния стремительных ракет. Тоскуя знать, что снова я ограблен и в их каютах снова тебя нет. Да, нет тебя, и снова я скучаю, сгущаю краски, впрочем, как всегда, и нашу встречу снова сочиняю, когда растают белые снега, когда пройдут стремительные годы, очистит небо мощная гроза, и расцветут, заполыхают розы, и вновь увижу я твои глаза. Ну а сейчас я по тебе скучаю и ничего поделать не могу. Ищу тебя, закаты провожаю и под романсы старые грущу. Да, я скучаю, сочиняя строки. Смотрю в тебя, как в призрачный туман, в котором скрыты счастье и пороки, любовь и страсть, надежды и обман.